В преддверии показа первого астинского исторического сериала «Рагун» в «Спутник Южной Осетии» состоялась небольшая пресс-конференция с участием создателей и актерского состава картины. Над созданием сериала работает творческое объединение Quiet Memory. Команде понадобилось около полугода для сдачи полноценной серии. Режиссер и руководитель проекта «Рагун» Заур Гапиенко рассказал об идее создания сериала и процессе работы над лентой. Проект вообще сам задумывался изначально как полнометражная картина. Из 3 частей она должна была состоять, но я решил, что в традиционной культуре нашей столько всего, что мы не можем показать это лишь за 3 часа тех же полнометражных фильмов. Мы решили, что лучше будет показывать именно сериалом, и больше можем охватить аудиторию, и, соответственно, больше рассказать о том, что являлось нашим самобытным искусством и всем прочим. Соответственно, в сериале, в первом сезоне в нашем, будет 9 серий, планируется 9 серий, отсняли сейчас первый пилотный эпизод. Да, испытывали очень большие сложности по поводу того, что поддержки как таковой не было, и мы, как энтузиасты молодые, сами решили все сделать, делали броню. Съемками занимались энтузиасты. Проходили они локально в разных уголках Северной Осетии. Природные декорации Южной Осетии идеально подходят для сериала, отметил руководитель проекта. И при возможности они планируют назначить съемки и в Южной Осетии. Сюжет сериала рассказывает о молодом человеке по имени Алан, который из современного мира переносится в раннее Средневековье, в эпоху Алан, и оказывается среди своих предков в разгаре военного конфликта. При создании авторы первого астинского сериала вдохновились прежде всего благородством и честью предков, которые отражены в Нартык-Ачета и исторических хрониках. Меня вдохновляет традиционная наша культура и ее глубина, потому что очень много скрытого, очень много переносного есть там. И это переносное может привести вообще любого осетина к просветлению, и это очень важно, поэтому мы взялись именно за эту тему. Нартык-Ачета я читал, слушал рассказы, конечно же, от старших, и это благородство, о котором там говорится, и хатягавжак, вот эти все вещи, я абсолютно все это вбирал в себя как губка, и считаю, что об этом стоит рассказывать и нашим потомкам, и это очень важно, потому что наш проект, он на данный момент 16+, и мы хотим, чтобы с молодежи именно начиналось изменение и революция самосознания. Сериал представляет собой художественную историческую ленту с элементами фэнтези. На сегодняшний день отснята только 1 серия, а всего планируют снять 9. В конце прошлого года создатели картины презентовали первый официальный трейлер первой серии, в котором представлена основная идейная концепция картины. Трейлер и прямо ролики сериала «Рагун» можно увидеть на официальном сайте Quiet Memory и на страницах в социальных сетях. О своем участии рассказали и актеры, задействованные в сериале. Герою мне очень повезло, что там такой герой, это совершенно случайно вышло, что на момент кастинга я хромал на ногу, да, и оказалось, Зар мне подобрал героя, который тоже хромает, якобы, я на тот момент не мог ни на коне скакать, ни боевку делать, и решили остановиться на этом герое. И уже читая сценарий, я понял, что этот герой полностью мне подходит. То есть мне не особо надо играть, мне просто надо вжиться, посадить в себе семя того, что я просто Алан. Я работал вместе со своим братом буквально во всем, в чем мог, потому что хотел помочь в первую очередь как младший брат. Ну и в целом имел какой-то опыт в актерской игре. Люди, которые играют персонажей, были подобраны очень качественно, хотя при учете всего, что люди не заканчивали никаких актерских кружков и прочего. Так что в целом энтузиазм, развивающийся в этой команде, в этой компании, он был очень глубоким. Не было никаких
негативных порывов. Для съемок всего сезона команде требуется около 30 миллионов рублей. Говорить о втором сезоне, отметил автор проекта, рано. Однако, если сериал будет иметь успех, то его планируют продлить на второй и третий сезоны. Пытаемся заявить о себе громко, даже с первой пилотной серии. И я думаю, что в будущем появится все-таки такой человек, который возьмет на себя эту ответственность и поможет молодежи, потому что молодежь стремится. Мы действительно хотим, чтобы о нас помнили, чтобы все всегда было у всех хорошо. От нас требуют голливудского уровня, к сожалению, наверное. Но мы призываем всех к пониманию, потому что пилотный эпизод, чтобы вы понимали, даже «Игра престолов» не показывала по кинотеатрам там, и не получала никаких разрешений, чтобы крутиться во всей стране, как это получили и сделали мы. Мы постарались для того, чтобы о нашей Осетии знали везде абсолютно, и мы хотим идти вперед. Создатели сериала не хотят ограничиваться лишь им, а создать целую вселенную Рагун с отдельными фильмами о героях, играми в рамках проекта и многое другое. В планах у команды Quiet Memory создание более масштабных проектов. Хотим между сезонами при достойной поддержке, мы хотим между сезонами выпускать полнометражные фильмы о каждом из персонажей интересных, которые больше всего людям заходят, о том, что было до событий первого сезона. И это еще не все. Отдельно от вселенной Рагун мы, конечно же, хотим делать просто фильмы обычные, какие-то уже 18+. И собираемся и уже анонсировали свою платформу по прослушиванию музыки. Это я хочу объединить всех неизвестных музыкантов. И есть очень много таких ребят, которых надо слушать, которым надо помогать. Игровые проекты у нас тоже есть. Я изначально начинал с него, чтобы потом прийти к проекту Рагун. Но да, и игры именно на компьютер, приставки вот подобные, да, даже на телефоны. Мы разработку начали, хотим влезть во все сферы абсолютно деятельности человека, и чтобы была возможность у него получать контент именно от осетинского народа, от аланского народа. Показ первой серии «Рагун» состоится 15 и 16 апреля в Государственном киноконцертном зале «Чермин» в 5 часов вечера. Параллельно показ будет проходить и в Северной Осетии в кинозалах «Алания Синема» и «Дружба». По одному показу 2 дня, а там будет уже видно, если людям это интересно, если они ходят, то можно будет продолжать, конечно, показ. Мы сейчас стараемся сделать так, чтобы выйти на арену там Пятигорск, Ставрополь. Это уже переговоры ведутся, не знаю, как получится все, но я думаю, что все будет плодотворно. Самое главное показать своему народу, а после этого уже всем остальным. Агунда Гобозова, Эльвира Тибилова, Аида Кочева для программы «Неделя».